Вот сегодня поздним вечером, вернее, уже ночью хожу себе и мысли перебираю и натыкаюсь на одно видео, в котором говорится, если вы хотите денег, да, или если вы хотите какое-то богатство, делайте то, что вы умеете там, где вы находитесь, и из того да, что у вас есть сейчас под рукой, то, что вы можете делать. Понимаете? Просто элементарно. И вот я ходила, ходила, и мне приходит вот такой вот песенка, считалочка, да, вот я ей прямо записала, я трек, и вы дайте ответ. Что вы по этому поводу думаете? Понимаете? Сейчас попробую напеть. Украинскую мову, да? Роби те, що ти вмієш, там, де ти знаходишся. Роби те, що ти вмієш, там, де ти знаходишся. Роби те, що ти вмієш там, де ти знаходишся. Роби те, що ти вмієш, там, де ти знаходишся. Я роблю все те, Ні, не так, Я роблю те... я роблю все, що вмію там, де я знаходжуся. Я роблю все, що вмію там, де я знаходжуся. Да? Ну, на российскую там-то не порекала. Делай то, что ты умеешь, там, где ты находишься. Делай то, что ты умеешь, там, где ты находишься. Делай то, что ты умеешь, там, где ты находишься. Вот такая вот песенка-считалочка. Ну, поддержите, напишите, что вы думаете по этому поводу. А если еще там музыку наложить, ну и немножко голос там изменить, да, вот Возможно, получится действительно, який то трек. Ділай то, що ти вмієш там, де ти знаходишся. Роби те, що ти вмієш там, де ти знаходишся. Я роблю все те, що вмію там, де я знаходжуся. Боже, одні таланти. Я кажу, сам себе не похвалиш, да ніхто не похвалив. Пишіть, пишіть, пишіть. Дякую вам всем за ваши лайки, подобайки, комментарии. Обнимаю.